сказала мне тревожно, и подумав уезжать, меня бросить невозможно, можно потерять. Ты, смеясь мне, говорила, будь смелее и не жди, укради меня красиво или уходи. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Барабанит по террасе непонятный зимний дождь. Если ты не потеряешь, значит, не найдешь. Выйди к парку в полвосьмого, украду тебя при всех. Песню бросить невозможно, если есть припев. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Кружит голову мимоза, я приду опять. Добрый вечер, дорогие друзья, родственники наши, красавицы невесты, родственники, друзья нашего богатыря-жениха. Все, конечно, мы с сыном желаем здоровья, счастья, долгих лет. И чтобы самый-самый ненастный день в жизни был такой же хороший, красивый, сытный. И такой же молодой. Друзья, я приветствую слово от семьи моего друга, отца жениха, имеет их друг семьи, родственник, Бахадыр Акия, уважаемый, проректор политехнического института. Бахадыр Акия, всего самого интересного. Я хочу еще сказать. Знаю Эльдара больше 50 лет. Молодежь, сына и невесту вижу впервые. Тем не менее, я желаю, чтобы они были достойными детьми своих родителей и шли к их всегда молодой семье. Всего своему наилучшего. Конечно, ведь но. Прошу присоединиться к моему желанию. Спасибо, Бахадыр-ага. Здоровья всем вам, присутствующим, и огромного счастья нашим молодым. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Парку в пол восьмого украду тебя при всех. Песню бросить невозможно, если есть припев. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Кружит голову мимоза, я приду опять. Любовь бросить невозможно, можно потерять. Кружит голову мимоза, я приду опять. Возможно, можно потерять, можно потерять. Я приду опять.
Дорогие друзья, вступительные музыкальные нотки очень красивые прозвучали. Сейчас хотим представить вашему вниманию часть нашего торжества – это поздравления. Вот предыдущий выходной оркестр сказал, что 50 лет знает. Я, по-моему, я знаю тоже не менее 40 лет. Мы с ним встретились после окончания института техникумов на работе. И вот с 75 года мы с ним по сей день дружим почему-то. Хорошенечко, я знаю вот Центову мальчишки. У меня тоже, наверное, помнят, потому что дети, молодежь быстрее забывает, по-моему, чем мы, взрослые. От всей души хочу поздравить вас, ребята, с таким большим-большим знаком и событием в жизни. Пусть оно через лет 50 в кругу своей семьи сядете, посмотрите на фото или что-то, и будете улыбаться и радоваться, вспоминать сегодняшний день, сегодняшние минуты. В свое время была очень-очень хорошая песня, «Вечная весна» называлась. Сейчас я вас спрашиваю, многие ее не знают. Но она на данную тему. Спеть я попытаюсь, но не знаю, как это получится. А речитатив для тех, кто будет мудрыми голосами, кто увидит мир влюбленными глазами, для тех, кто обойти готов пол света любимых, повторяя имена. Три месяца лета, три месяца осень, три месяца зима, а вечная весна. Три месяца лета, три месяца осень, три месяца зима и вечная весна. Пусть в вашей жизни всегда будет весна, хорошее настроение, мечты о будущем, мечты о хорошем. Друзья, я хочу пригласить сюда родителей жениха и невесты. Пожалуйста, ваши поздравления нашим. Дорогие друзья, я очень рад, что в такой зимний холодный вечер, я думаю, вы согреете этот зал. Вот много друзей, знакомых со стороны меня и со стороны невесты пришли, и я думаю, вы согреете этот зал. Я рад, что Равшан встретил такую прекрасную девушку Рамину, да? И я что хочу сказать? Равшан прошел огонь, воду и медные трубы. И всегда искал женщину, которая его поддержит и в трудности, и в радости. И я надеюсь, что он нашел такую девушку. Я хочу пожелать им большого счастья, чтобы они любили, уважали друг друга, чтобы было много детей, и чтобы мы все радовались их счастью. Так что за ваше счастье, за вашу радость, чтобы у вас было много детей, и чтобы совместно вы тянули эту тяжелую лямку, я думаю. Если вдвоем будет, я думаю, легко вам тянуть. И я еще очень рад, что я давно не видел вот своих друзей по институту, по школе. Вот все-таки мне удалось их найти. Они солидные, но мысли у них молодые. Но я думаю, что еще через несколько или много лет я опять их увижу. И такие же они будут молодые. И вот по голосам они не отличаются, как будто 50 лет назад
Так же они и шутили, и это, я очень рад, что они такие молодые. Надеюсь, что вы тоже будете все такие же молодые и дружные. Спасибо. Дорогие Равшан и Рамина, поздравляю вас. Желаю счастья, здоровья, много детей. Будьте счастливы. Курсантас, мене ортаумыз илдар туалеткан, илли, азетам, исим дарам шикет, качамыз, танишкамыз, бринч курска баргати, 68-чи ил. Якан окушлен? 68-чи ил, бринч курска баргат, танишкамыз, 73-чи, 73-чи ил, илда башкан. Илда, вақт отыр ора, отыр ора, лекен, зәне, Şu farklılar nereden dertlerimiz? Zaten farz dertlerimiz. Bana hazır, bana 47 yıl oldu koşma gelmesine. Bana ben çok da kursanım ben, bugün bana ortağımızda şuna kadar katlı tantanlarını keçerde oturumumuz. Bana oğlunun başını, gitti başını iki kılıp, bana çıral çıralı yaşıyla vakti buluyla. Avvalı vakti, sizi vaz sağda, zor ayıyla, bana sizi okşam, 50-60 yıl, 77 yıl, oho, kança, kuda kança, kusun şen kesilege nasip etsin. Kusun baktli, mahsadet, otaneylege, ne dedi, kusun otaneylege kusun kılıp, başıyla yukatarın. Şur, kusun mahsadet, bak, sağ olayın, Allah olayın. Друзья, мы послушали мудрые слова Аксаканов нашего семейства, и хочется добавить еще. Ребятки, от всей души, конечно, вам счастья, здоровья и всего прочего. Вот отсюда я хочу, чтобы вы свою старость встретили на одной подушке. Это дорого стоит. Это дорого стоит. За глаза твои карие, за ресницы шикарные, за осиную талию и улыбку усталую, за твои руки нежные и за ласки безбрежные, за тебя, моя женщина. Сейчас я хочу дать слово, я хочу представить слово Азизу и его супруге. Пожалуйста, поздравления, честь наших молодых. Напутственные слова. Равшан, Рамина, мы дождались этого момента, когда мы Рамину замуж выдаем. Я очень рада за вас, очень рада. Равшанчика я как своего родного полюбила. Это моя родная племянница. Спасибо родителям, которые очень переживали. Я благодарна родителям, которые бегали, переживали. Роза Абадес, Рахмат, что такую дочку воспитала. Большое спасибо родителям, что у вас такой очень благородный сын, очень хороший сын. Я вам желаю счастья, здоровья, любви,